Утконос – животное, которое выглядит так, будто природа решила собрать лучший выпускной проект из всего, что было под рукой. Клюв от утки, хвост от бобра, лапы от выдры, а внутри еще куча сюрпризов. Это одно из немногих млекопитающих, которое откладывает яйца. Природа будто решила не ограничиваться правилами и создать существо, которое запутает всех биологов сразу. А еще утконос ищет добычу с помощью электролокации. Его клюв улавливает электрические сигналы, будто встроенный подводный радар. И обитает он, конечно, в Австралии, как и все странные существа.